Perhaps it is not very much interesting to the
devotees. И обычно эти темы не затрагиваются из-за того, что они не интересны, они скучны для большинства преданных. The subject is the disappearance of Shri Krishna. Это уход Шри Кришна Чандры. Шри. But it is a very profound subject. Это очень важная тема. And Shri Vishnu Chakravarti Park and Shri Jibusari Park has described the gist of that and the message that is given in this instance. Shri Vishnu Chakravarti has described. Очень важная тема, Шрила Вишванатха Чакраварти Тхакур, Джива Госвами под своих комментариях, они раскрывают эту тему и глубокие уроки, которые кроются в этой лиле ухода Шри Кришны. Эта лила подобна магии. The all pastimes of Shri Krishna are true, but the pastime of us disappearing. That is considered to be Induja or a magic. То есть все лилы Кришны являются истинными, а вот эта лила считается как гипнозом магии. Because Shri Krishna is everlasting. Shri Krishna is always omnipotent, and he is not disappeared ever. Кришна он вечный, он вечно юный, он никогда не исчезает. Ничего с ним не происходит. But to disappear his pastime, Shri Krishna shows and imposes this lila. Imposes this lila so that this lila can be out of the vision of the normal persons. Lila Krishna, can you repeat what you said? It's out of the vision of normal people. Out of vision. Imposes this magical. Нарочно вот эта лила была сделана так, как гипноз, как магия, чтобы обыватели вообще не поняли, что произошло, чтобы скрыть истину от них. The lila is this. The pastime is this. At once the voice of the Yadava. They was playing and they give the dress of a lady. Однажды молодежь династии Яду, юные воины, они заигрались, они переодели самбу сына Кришну в женскую одежду. And they went to the Pindaraki. They reached on the Pindaraki. Pindaraki is a name. A place, name of a place. И они отправились в одно место. And they are from Pindaraki. There were so many rishis were sitting, and they are doing their tapa, austerity. Пришли в это место, где множество риши совершали аскезы. And they ask just one joke that this lady is the daughter of a great family, and she is married to a great person. And she has the boom. And just please say that what she born? Is it a boy child or it is a female child? И ребята решили сыграть шутку с Ришей. Они подошли к Рише и сказали, вот эта девушка, она из очень хорошей достойной семьи, замужем за чудесным человеком, она беременна. Предскажите, кто у нее будет, кто у нее родится? Мальчик, девочка, кто? And seeing the normal gesture, the samudri, that is the construction of a figure, that is very normal, and it is normally seen. Easily it can be seen that either it is a she is a
male or female. That is not a very key thing or a strange thing. That can be easily found. И обычно считается очень простым делом по форме живота и осадке тела женщины предсказать, кто у нее в лоне, мальчик или девочка, это не что-то сложное. Because the construction of a lady body, lady body and a male body can easily can see by some shastra. А, нет, обычно просто по телосложению можно понять, если перед вами мужчина или женщина, неважно во что они одеты, и просто особенности физиологии выдают себя легко. The Rishika answered, oh, you go, let us do our job. И Риши ответили, мы так, детки, идите играйте в другом месте, не мешайте нам сейчас. Но эти шалопаи были неугомонными, они не отставали от Риши. And they said that this Rishika, this Muni, knows nothing. Они сказали, да вы вообще ничего не знаете, никто ничего толком предсказать не способны. They have no knowledge and they knows nothing. И между собой громко сказали, да это вообще невежды, тут какие-то сидят, ничего не знающие. Then Rishi became angry. И это уже разозлило Риши. And they said, neither a boy, neither a girl will bar only a club will be appear in the north of this bar. И сказали, у него не родится ни девочка и ни мальчик, а булава у него родится. And while they removed the clothes in portly or in northwest there, and as they opened it, there was only iron clasp. И когда мальчики сняли женскую одежду, самбо развязали узел, там они нашли такую булаву металлическую, железную. Because to show the appearance of a pregnant lady, they dressed them in this way and to just show the belly of the lady, they put a iron clasp among the clothes and tied, it was tied to his belly. А, то есть они, это сами мальчики спрятали эту булаву туда под кучу одежды, чтобы создать видимость живота, чтобы показалось, что самая беременная женщина, они туда засунули булаву, накрыли ее тканью, так замотали и сделали животик ему. And as soon as they found that clock, they became very much afraid. All boys became very much afraid. Непонятно. Они обнаружили эту булаву и сильно испугались. They handed over that club to King Ugrasena Maharaja. Они тут же отдали эту булаву царю Уграсену Махараджу. And they confessed all the their offense, whatever they have done, their mistake, that we have commenced this mistake. And actually, we found this iron club from those clothes and from that knot. И они исповедовались, они покаялись во всем содеянном, пересказали, что случилось, о том, как потом они нашли эту булаву среди вот этих одежд, которыми они прикрыли живот самбы. Уграсен Махарадж сильно перепугался, когда он услышал, что произошло. Because the curse was that this club will be the cause of destruction of whole Yadavansh. Потому что было предречено, что вся династия Яд будет разрушена из-за вот этой булавы. Уграсен, without taking Shri Krishna in his confidence, because he was also afraid that Shri Krishna will be angry. So, hiding it from Shri Krishna, Shri Ugrasena ordered his men to just rub that club. Ugrasena Maharaj побоялся.
пытался рассказать Кришне об этом, страшась, что Кришна будет разгневан, он скрыл это, утаил от Кришны и приказал своим людям стружку отшлифовать эту булаву, просто в металлическую стружку превратить ее. Много дней подряд эти люди трудились, пытаясь распилить, то есть раздробить эту булаву на стружку. Вот эта металлическая пыль, она летела и разлетелась по всему побережью океана. И выросла в траву, и трава была, стебли травы были настолько твердыми, жесткими, металлическими, как копья и ножи, и кинжалы. И позже, когда началась вот эта ссора между Яду династией, между усобицей, они стали сражаться своими оружиями, позже они перешли на, они хватали эти стебли металлические и протыкали друг друга, уже рубили вот этой травой железной. Позже Кришна, конечно, обо всем узнал. And Shri Krishna suggested to all Yadavs that now we are Kashi and we should not live in Dwarka. We should just to minimize, to lessen the effect of this curse, we should go to a tilth and that is it, the pendulum for Prabhasti. И когда Кришна все-таки узнал о случившемся, он тут же сказал нам, так как мы прокляты, нам следует немедленно покинуть Двараку, чтобы хоть как-то смягчить последствия вот этого проклятия, надо отправиться в Тиртху, святое место Прабас, и там совершать всякие ритуалы, чтобы уменьшить влияние этого проклятия. The effect of this curse may be less. Будем проводить там яги, раздавать щедро дары брахманам, чтобы как-то сгладить это все, это проклятие. So everybody left Dwarka and they reached on Prabhasti. И все покинули Двараку и перебрались в Прабас. There they performed yagya. And after yagya, while the yagya is complete, then they got to enjoy. They took the liquid and they consumed the liquid. И позже, после того, как яги были завершены, они все решили расслабиться, поужинать, отпраздновать завершение яги и выпили вина. And due to that being intoxicated, they lost their wisdom and they tried, they started to abuse to each other. И то есть они настолько напились, что потеряли рассудок от хмеля и стали ссориться между друг с другом. Because there was cursed, so they fought to each other, and while their whole arts was finished, then they took that grass that was so hard and it was so much sharp. И вот эта ссора словесная перешла уже в рукопашную, они стали драться, и так как они были прокляты, они прямо были обречены на вот эту слепую ненависть друг к другу, они стали сражаться, потом
уже когда закончились у них оружие, они хватали стебли этой металлической травы и уже убивали друг друга этой травой. And in this way, the whole Yadava dynasty was finished. И таким образом наступил конец всей династии Ядов. And Shri Krishna and Balaram both was just sitting. Shri Balaram sitting in the samadhi, and in transposition, Shri Balaram descended. Баларам сел тогда, погрузился в медитацию, вошел в самадхи, в транс самадхи и просто ушел. Кришна тоже стал апракат, скрылся. And from Arjun, through Arjun, Shri Krishna sent a message to Shri Yudhishthira that I am disappearing and everything is finished. And whichever, if there is some prince or some person, you take it back to Hastinapur. И Арджуне Кришна дал наставление для Юдхиштхира Махараджа. Последнее он сказал: я собираюсь уйти, все заканчивается, позаботьтесь о моих царицах, привезите всех цариц в Хастинапуру. Арджуна был обескуражен этим, он просто не знал, что делать, он был в ужасе. И вот это произошло. That this instance is not true. Now I shall describe and I shall examine this instance. Вот это описание этой лилы, но Шрила Вишванатха Чакраварти Такур в своих комментариях говорит, что эта лила была не настоящей. И сейчас мы услышим пояснение о том, что на самом деле произошло. That every pastimes of Shri Krishna is true. Каждая лила Кришны настоящая и вечная. But only this instance is just like Indrajal or a magic. Только вот эта лила является Индраджал, этой магией, гипнозом. This instance is described thrice in Shri Srimad Bhagavatam. Эта история три раза описана в Шримад Бхагаватам. In first canto. Первая песня. In the 15th chapter. 15 главе. Shri Sukhdev is describing the disappearance of Shri Krishna, and he is saying, Yaya bho bhagam tam anum vijaham aja kantakam kantike naivo dvayam cha api ishita svam. The meaning of this verse is this, that Shri Krishna has intention that let me disappear my whole Vaishnava, or my whole dynasty. Описано, что Кришна решил, что пора всей моей династии уйти из мира. Мы должны скрыться. Because Shri Krishna said that if, as I, though I am God, I am only powerful, even then, remain on this earth for a long and long time, then so if I will remain on this earth for a unlimited time, the other person will take it as an example. And they will also try to live and to increase their lifetime for a long, they will extend their lifetime for a long time. И Кришна думал, так как я вечна, если я буду оставаться на земле слишком долго, то люди решат следовать такому примеру и пытаться развить свое долгожительство. То есть они посчитают долгожительство чем-то очень важным и будут стремиться к долгожительству. So they will try for that
the method of the yoga or aushadhi or any other thing. By any method, if they was they will succeed to continue their life for a long time, even then it will be very much harmful to them also. И если люди начнут увлекаться чрезмерно йогой, аюрведой, всякими там антиэйджем, то это не принесет им никакой пользы. Because if a person is living for a long time, then he will try to experience the vision, the objects, material objects, and at last he has to go to the hell. Что человек будет стремиться жить долго, чтобы подольше наслаждаться, чтобы растянуть это удовольствие, доступное в материальном теле, а потом ему придется страдать, расплачиваться за это в аду. Because he will be very much confident that I will live for a long time and let me use the material objects. Преисполненный ложной уверенностью, что он будет жить очень долго, он будет по максимуму пытаться наслаждаться, не задумываясь о последствиях, о смерти, о духовном развитии. So in this way, the man is mortal, even then if he will get the opportunity to be living for a long time, then he may misuse his time and the result will be this. И Кришна подумал, что если смертные будут всякими усилиями пытаться растянуть свою жизнь и использовать ее для пресыщения своих чувств, то это приведет к плачевным последствиям, то есть никакого блага они от этого не получат. And this is the practice of a devotee, that he never liked to live for his long time. Кришна думал, что они будут попросту тратить эту долгую жизнь на удовольствие. Вот это особенная черта преданного, что преданный никогда не стремится к долгожительству, ему не интересует долгая жизнь. And hopefully he never want to postpone the death. Преданный никогда не прилагает никаких усилий отложить свою смерть или оттянуть ее. A devotee very happily invites and very happily welcome the death. Преданность приветствует смерть с радостью. Gajendra is caught by a crocodile. Elephant is caught by a crocodile. But Gajendra is never praying Shri Krishna that please give me a long life. Когда крокодил в свою пасть поймал ногу Гаджендры, слона, Гаджендра не стал молиться Кришне о том, чтобы тот помог ему жить долго. He himself said that, what I will do, having this body of elephant, I pray you, not for long life, but I am praying you to remove the darkness that is covering my heart, that is covering my intellect. Please remove this ignorance. So always a devotee praises Shri Krishna to remove the ignorance, not to get a long life. То есть Гаджендра не молился о том, чтобы Кришна спас его жизнь. Он наоборот просил просто, какой толк от этого тела слона? Просто убери эту тьму, вот эту тучу тьмы, невежество своего сознания, с моего восприятия. Дай мне осознать тебя. И поэтому преданный никогда так не волнуется о предстоящей смерти. In the same way, she Parikshit got the curse that after 7 days you will die. But Parikshit never tried to extend his life. And he did not perform the Ayurvedic yoga. That in this sense, his life, he did not perform those yoga. Когда Парикшит узнал, что он получил проклятие, что ему осталось 7 дней жизни, он не стал там зазывать брахманов, проводить ягью, которая может там оттянуть смерть, наделить его долгожительством. He was cautious that in this limited time, how I can get the lotus feet of Shri Krishna. Он просто подумал, если у меня столько дней, 7 дней, значит, как мне максимально задействовать это время, чтобы обрести лотос крестов Шри Кришны, что я могу сделать эффективного за это время? In the same way,
Prahlad was teased by his father, and Hiranyakashipu was trying to kill Prahlad in any way, by any matter. But even then, Prahlad is not praying to Vishnu Bhagavan or to Shri Krishna that please give me my life and I want to live long. И то же подобное происходило с Прохладом, когда его отец всяческими способами пытался извести его, его мучили все время, издевались над ним, но он никогда не молился Господу о том, чтобы тот защитил его, спас его жизнь. Who are killing me and who are suffering me, who are hurting me, they get their idea changed and they also come in the shadow of your lotus feet. Prahlad молился не о себе, не за себя, а о благе вот этих личностей асур, которые издевались над ним, пытались убить его. Он просил Господа, пожалуйста, измени их сознание, чтобы они осознали свои ошибки и стали твоими преданными. So in this way, Shri Prahlad is praying for the change of the mind of those wicked persons, so that they may turn for bhakti. Prahlad молился за этих негодяев, чтобы они стали бхактами. So in this way, these three incidents, they will be any other instance also. So many examples can be given that a devotee never try to be a immortal. He accepts that I am a mortal person and let me die. But let me utilize my time in the best way. And that best way is the devotion of Shri Krishna. Это всего лишь несколько примеров из многочисленных примеров поведения вайшнавов, которые никогда не стремятся к долгожительству. Они понимают, если мне скоро наступит конец, или когда бы он не наступил, мне важно, чтобы каждая минута была задействована на служение Шри Кришне, оставшегося моего времени. In the same way, Shri Krishna was also thinking that though I am God, I am omnipowerful, even that if I will remain on this earth, for a unlimited time, the other person will imitate me and they will at last, having a long life, they will commit the sins and due to that, they have to go to the hell. И Кришна думал, если я вот долго оставаться на земле, все будут пытаться имитировать меня, пытаться увеличить срок своей жизни и так просто тратить это время на греховное поведение, и за это будут потом сильно страдать. So Krishna wants to disappear his appearance also. И поэтому Кришна решил организовать собственный уход. The second cause is this. That these Yadava loves me very much. Love me very much. Вторая причина, которая навела Кришну на мысль о том, что надо уйти, он подумал, что Ядавы обожают меня все. And they are a great devotees, and they cannot live for a moment without me. Без меня они ни секунды не проживут, потому что они великие и преданные все. If I will disappear and let these Yadava live on the earth, there will be so much mad and sputter that is the earth where Shri Krishna is not existing. What is the use of this earth? So they will destroy the whole creation. И он подумал, если я уйду сам, а Ядавы останутся тут на земле, то они просто обезумеют от отчаяния, от вот этого горя, что я ушел, что они просто эту землю в пух и прах разнесут, считая, что какой толк вообще иметь жизнь без Кришны, зачем нужна земля? So this will be a great loss of whole creation, whole life, whole creation. So it will not be proper that let me disappear and let these
то есть потери всей земли, поэтому я не могу так сделать, что они останутся, а я уйду. So it will be proper that before my disappearance, I will disappear this yard also. Будет мудрее, если я дам им уйти первыми до своего ухода. The third cause of this curse is this factor in avatar or in the time of incarnation. The material persons and the transcendental persons both are mixed. И еще интересная деталь, что во время аватаркалы, во время Нишхода аватары присутствуют одновременно и материалисты, и трансценденталисты. It can be understood by this example that Shri Devaki Vasudeva is transcendental. Devaki Vasudeva трансцендентный. But in Devaki Vasudeva, the emergence of Aditi and Kashyap or the immersion of Krishna and Supa was also found. But также там присутствуют и постаси вот этих иных личностей. Krishna Supa. Krishna других джив. In the same way, Nanda Yashoda is a transcendental and Nitya Parikara. И так, аналогичным образом, Нанда Yashoda трансцендентная, они Нитья Парикара Кришны. But at the time of the incarnation, of Shri Krishna Lila, the pair of throne and dhara is also immersed in Shri Nandayashoda. Throne and dhara в момент аватар Лилы тоже сливаются с телом, они присутствуют в Яшоде и Нанде. In the same way, the Pandava Nitya Parikara, but in Arjuna there is Indra, in Yam, Аналогичным образом, Пандавы — это вечные парикары Кришны, но когда они в прокатлилах находятся, то в Арджуне присутствует Индра, в Юдиштире присутствует Ямарадж. In the same way, in Bhim, there is a Vayu, the air. Vayu, да, присутствует Бхим. And Ашвини Кумара also emerged in Накула and Сахадеве. А в Накуле и Сахадеве присутствуют Ашвини Кумары. In the same way, in Sat, Kartikeya, Swami Kartikeya, are emerged. И Kartikeya присутствует в Сакуле. In the Vidu. Сапи, Сапи. Kartikeya присутствует в Сапи. In the same way, there are so many Yadava there, but in those Yadavas, the local person, and the material persons, и поэтому очень много ядовых, они все трансцендентные личности, вечные парикары, но в них присутствуют вот эти проявления разных джив во время этой лилы. Okay.
всем, всем показалось, что они поубивали друг друга, но на самом деле девы просто перемещались уже на свои планы существования, они те парикары потом просто стали невидимыми для всех. Once upon a time, a very ship
Он рассказывает историю одного мага, фокусника, волшебника, который прибыл во двор нового царя. Со мной целая группа, это все мои родственники, моя семья. Мы подготовили выступление. И у нас один есть мега номер, вообще потрясающий, который я хочу поставить, показать в вашем дворе. And at that time, King allowed him, and he performed so many magics, and everybody was astonished, and we very much enjoyed and astonished. They were giving them the prizes. И царь заинтересовался этой идеей, сказал, да, давай, покажи свое выступление. И они стали так чудесно выступать, такие номера ставить, акты, что царь и все придворные, они давали им щедро там деньги, подарки, чтобы поблагодарить их за выступление. And at the same time,
это сквозняк, ветер, и дуновением этого ветра весь этот пепел, оставшийся от его тела, разлетелся повсюду. В ужасе думали, что тут произошло на наших глазах, все так хорошо начиналось, и теперь какой-то кошмар. А то сожглось не только его тело, а этот пожар еще сжег тела и трупы всех его родственников, то есть все сгорели. Причем тем, что он даже не заплатил ничего этому главному актеру, магу, он подумал, такое выступление, все так было хорошо, я даже не успел до его смерти рассчитаться с ним за его выступление, за его труд. Что делать? В свою спальню, заснул там. Через три дня, когда он сидел в тронной, на троне к нему подошел какой-то человек, посланник. Дал письмо в руки этому царю, и в письме было написано. И Кришна таким же образом тоже
свою семью и ушел в апрокат белый. Материалистов и разделить вот этих материалистов из трансценденталистов тоже.